водой заедем за холодной ключевой. Всегда в деревне берем здесь воду. И своя скважина пробита здесь. И будем вливать водичку. Ух, сколько стекла здесь разбито. Землю какую-то завезли здесь. Интересно. Деревня. Алла, ку-ку, ты где? Ку-ку, вон она, ку-ку сидит. Ой, как же красиво в деревне, как же хорошо. Летом. Зимой как-то не очень, да, красиво? Летом прям шикарно. Хорошо бы кто-то в деревне жил. Гости бы приезжали. Вон еще белая сирень вовсю цветет вообще. Необыкновенные кусты. Запела. Белая сирень. Вода вкусная, холодная, прям с удовольствием берем. Без всяких хлорок, лорок. Сейчас ездили на оптовый склад, накупили маргарина, накупили масло, муки. Будем пробовать, что вкуснее в магазине или на оптовом складе. Присмотрелись, какие цены, ну и теперь там будем закупаться. Подешевле, побольше. Стряпай много. Соседей много, друзей много, все угощаем, да? Того угостил, того угостил. Все. А самим есть нечего. Сапожники без сапог. Какая красота. Так, асфальтированная дорога закончилась. Пошла без дороги. Да, по-японски. То яма, то канава. Оба-на, поехали. Все трясется. Хоть бы себя в кадр поймать. Все, репка уже. Вовсю. Картошка еще не взошла у людей. Ну, я отключаюсь, иначе тут одну макушку или шею буду снимать.